В следующей части нашей программы мы поговорим о том, как результаты промежуточных выборов в США могут повлиять на мировую экономику. Соединенные Штаты — крупнейшая экономика и самый важный рынок мира, а потому снижение темпов роста американской экономики чувствуется во всех странах. Теперь же многие люди задаются вопросом, как отразится эта значительная перемена в американском политическом ландшафте на национальной экономике. Ведь именно экономика оказалась решающим фактором, определившим исход голосования. Мы пригласили принять участие в дискуссии нескольких выдающихся представителей деловых кругов США. Среди наших гостей Роберт Райх, бывший министр труда, а ныне профессор Калифорнийского университета в Беркли. Профессор Райх находится в кампусе и будет говорить с нами по видеосвязи. Мы также рады приветствовать в нашей студии Шахиризаду Рехман, директора исследовательского центра Евросоюза и профессора Университета Джорджа Вашингтона. Она специализируется в области международных финансов, бизнеса и международных отношений. Кроме того, в нашей беседе примет участие Джеймс Робертс, бывший дипломат. Спасибо, что пришли. Большое спасибо всем вам. Что ж, обратимся сперва в Беркли. Да-да, вопрос к вам, господин Райх. Как сообщила газета Нью-Йорк Таймс, турне президента Обама по странам Азии при на помочь создать новые рабочие места за счет открытия новых рынков для американских товаров. Разумеется, азиатские страны сами хотят продавать свои товары у нас. Как же быть, если они хотят привозить свои товары на наш рынок, а мы хотим продавать свои на их рынках? Ну, это ведь не антагонистическая игра, когда мы выиграем, только если Азия проиграет, и наоборот. Эта ситуация вполне может и должна быть взаимовыгодной. Проблема в том, что сейчас у Соединенных Штатов есть только один инструмент регулирования международной экономической ситуации. И это кредитно-денежная политика, которая осуществляет Совет управляющих Федеральной резервной системой. Теперь, когда республиканцы контролируют Палату представителей, Конгресс не станет проводить активную бюджетно-налоговую политику. А это значит, что попытки Федерального резерва увеличить находящуюся в обращении денежную массу придут к снижению процентных ставок в США. Это что уже происходит. А скоро упадут и долгосрочные процентные ставки. А это, в свою очередь, означает, что международные инвесторы, в том числе и находящиеся здесь, в Америке, больше не будут считать США столь уж удачным местом для вложения денег. Они отправятся куда-нибудь еще. Они уже вкладывают в Азию больше, чем когда бы то ни было. А это вызывает падение доллара. Если доллар и дальше будет падать, американские экспортные товары станут более привлекательными. Однако это поставит в неприятное положение другие страны, поскольку их экспорт сделается относительно менее выгодным. Не стану утверждать, что начнется валютная война. Однако я действительно полагаю, что по мере перехода от бюджетно-налоговой кредитно-денежной политики, падение доллара и расширение экспорта, а экспорт дает рабочие места, вызовет некоторые противоречия на международной арене. Так что ж, по-вашему, должны делать Соединенные Штаты, чтобы не возникло подобных проблем? Открыть собственный рынок для импорта, а затем найти рынки для экспорта своих товаров? Прежде всего, США сейчас нужно то, что у нас в ближайшее время вряд ли будет, а именно налоговое бюджетное стимулирование. Республиканцам в Палате представителей эта идея не нравится. Они не хотят тратить еще больше бюджетных средств. Они не хотят сокращать налоги ради этого. А это значит, что восстановление американской экономики дальше будет идти достаточно вяло. Давайте обратимся к другим нашим гостям. Вероятно, одним из самых впечатляющих политических рекламных роликов этой предвыборной кампании был тот, в котором рассказывается о влиянии Китая на США. В нем китайский профессор рассказывает своим студентам о том, что Америка однажды потеряет статус крупнейшей мировой державы. Что вы на это скажете, Джим Робертс? Ну, я думаю, что все эти разговоры о китайском юане и его стоимости относительно доллара отвлекают нас от главного. И я не согласен с господином Райхом. Я убежден, что Конгресс и республиканцы смогут стимулировать рост экономики, если сократят расходы и сохранят введенные при Буше налоговые льготы, которые мотивируют частных инвесторов на создание новых рабочих мест. А сейчас администрация Обамы стоит на верном пути к удвоению национального долга США. Такими темпами к 2020 году он может достигнуть немыслимой отметки в 20 триллионов долларов – этого нельзя допустить. Что нам нужно сейчас, так это чтобы Конгресс одобрил, а президент продвинул три давно находящихся на рассмотрении соглашения о свободной торговле с Кореей, Колумбией и Панамой. Нам необходимо сконцентрироваться на структурных реформах американской экономики, сокращении дефицита, сокращении расходов. Это будет еще долго стимулировать экономику и способствовать созданию новых рабочих мест. Спасибо. Госпожа Рехман, теперь вопрос к вам. Экономические проблемы заставили многих в США задуматься о том, не слишком ли дорого нам обходится помощь другим странам. Как мы знаем, президент Обама увеличил ее объем с 20 до 40 миллиардов долларов в год. Как вы считаете, изменится ли эта цифра теперь? Думаю, да. Америка голосовала не просто за партию, но за перемены. Но они голосовали, находясь в безвыходном положении. Я не думаю, что может что-то сильно измениться. Мне кажется, и в этом смысле я согласна с Бобом Райхом, ключ к переменам – это американские потребители. Мы забываем, что наш ВВП составляет 14 триллионов долларов, что в три раза больше, чем у Китая. И догнать нас им удастся очень не скоро. Но 80% ВВП обеспечивают потребители. Если нам не удастся вернуть потребительское доверие, мы не сможем сдвинуться с места. Именно это является краеугольным камнем восстановления нашей экономики. Мы благодарим наших гостей за участие в этой дискуссии и надеемся, что сможем продолжить беседу с ними в следующих выпусках. Далее в нашей программе экскурс в политическое закулисие со знатоками Вашингтонской действительности.